Что тебе нужно, Мария? Я хочу быть с тобой, милый. Когда ты это поймешь? Убей его. Нет. Нет. Я не могу. Убей его. Я не хочу убивать. Я не могу. Я не хочу тебя убивать, Ниньо. Но он мне приказывает тебя убить. Мария. Я должна. Ты ведь не хочешь меня убивать, Мария. Я не хочу, но он мне приказывает, Ниньо. О ком ты говоришь? Об ангеле-хранителе. Он помогает мне. Он помогает и любит меня. Только он один. Прости, милый. Не смотри на меня, Ниньо, не смотри. Хорошо, хорошо, Мария. Мне и так тяжело. Привет, папуля. Я думала, ты не придешь. Моя малышка. Как бы я жила, если бы тебя не было? Пречистая дева. Пречистая дева. Я много раз тебя просила. В течение этих лет, чтобы Ласаро меня полюбил. Но ты меня не слышала. Может быть, ты была права. Теперь я прошу тебя от всего сердца, спаси Мору и ее дитя. Спаси их. И я обещаю навсегда забыть про Ласаро, Эредия. Я сдержу обещание. Мы можем повторить историю спящей красавицы, которая съела яблоко. Ты спящая красавица. Я, конечно, не принц в доспехах. Я грязный цыган, как говорит Альба. Неудачник. Но позволь мне тебя разбудить. Дай мне шанс спасти тебя, Мора. Это только игра. Пойми, что это просто игра. Пожалуйста, не сердись на меня. Я лишь хочу тебя разбудить. Я хочу помочь.
Пожалуйста, проснись, Мора. Не упрямься. Проснись, пожалуйста. Спаси ее, Господи. Ты же все видишь. Все знаешь. Ты все можешь. Спаси ее. Попробуй. Чудесно вышло. Я положу шоколад в холодильник, а завтра его отошлю. Милая, что случилось? Хулиан, наверное, уже улетел. Ты запуталась, милая. Забудь об этом. Почему я все время ошибаюсь? Потому что ты наполовину сота, а это наша карма. Я могла быть счастлива с ним. Дочка, когда он был рядом, ты отталкивала его. Разве не так? Я дура. Нет. Просто ты слушаешь свое сердце, как и я, а оно заставляет нас делать ошибки. Надеюсь, это не мафиози. Я открою. Нет, я сама. Хулиан, ты опоздаешь на самолет. У меня еще есть время, Альба. Я зашел попрощаться. Я хотел сказать, что ты самая лучшая женщина в моей жизни. Я жалею только о том, что мы мало были вместе. Не уезжай, пожалуйста. Я уеду. Не уезжай. Изабель? Дочка. Отдай билет. Ты ведь жалеешь о том, что мы были мало вместе. Изабель, Изабель, что ты делаешь? Изабель. Изабель! Дай мне шанс. Останься со мной. Скажи мне, Хана. Только честно. Ты такого не ожидал? Иначе бы не явился. Успокойся, рыжая. Подумай, что ты делаешь. Я должна это сделать. Я убью твоего сына, Хану. Как только он начнется. Хотя мне не хочется, чтобы он смотрел на меня своими прекрасными глазами. Когда ты смотришь на меня... Рыжая, подумай о том... Как ты его любила? Что ты делала ради него? Вспомни. Я многое делала ради него, Хано. Ты знаешь. Но всему есть предел. Он не стал моим. Но и она его не получит. Он ей не достанется. Пусти, пусти! Пусти, идиот! Что ты делаешь? Спятил. Хано, отпусти меня. Хано. Отпусти. Отпусти! Хано, помоги мне!
Не оставляй меня здесь. Ниньо. Ниньо. Нет. Смотри, к чему твое поведение привело. Сколько раз я говорил тебе, прекрати, а ты меня не слушала. И вот что произошло. Вот оно. Санчо, бросай все и приезжай в гараж к Чино. Мне плевать, приезжай немедленно. Я тебя жду, Санчо. Папа, что случилось? Рыжая, ты убил ее? Больше она не будет тебе мешать. Папа, как же так? Ты ее убил? Нет. Ее убила любовь к тебе. Вот что ее убило. Вот что убило. Ты с ума сошла. Она меня с ума сводит. Нет, ты меня сводишь. Ты понимаешь, что сделала? Да. Ты порвала билет. Не уходи. Дочка, ты не в себе. Я ужасно переживаю. Тебе плохо. Ты понимаешь, что я не могу тебе верить? Сначала ты вышла за меня, потом предложила завести детей. Теперь говоришь, что любишь меня. Да, люблю. Еще бы. Давай поговорим. Поговорим по душам. Выпьем вина. Знаете что? Вы тут разговариваете, а я пойду спать. Изабель. Я навсегда забуду о нем. Только спаси Мору и ребенка. Ты давно здесь? Какое-то время. Только не вздумай сказать, что я не должна была давать Богородице подобную клятву. Я пытаюсь с тобой расстаться. И ты сейчас поклянешься в том же. Давай. Может быть, мы сможем ее убедить. Почему ты так жестока? Ты называешь меня жестокой? Что ты будешь делать? Вернешься к Хану? Ты поставила себе целью мучить меня. Но от этого... страдаешь лишь ты. Так ты просишь меня остаться с тобой? Не уходить? Я хочу помочь тебе. Каким бы я ни был, ты со мной спокойно жила. А Хано заставит тебя страдать. Хано ужасный человек. Он способен убить. Но он любит меня и доказывает это. Хано преступник. Хана способен убить любого, кто ему мешает. Даже родственника. Ты тоже нас убиваешь, Ласаро. Только другим оружием. Ты в итоге уничтожишь всю семью. Папа! Что ты с ней сделал? Ответь честно. Она собиралась убить тебя. И ты прикончил ее? Нет. Мы боролись. Мне попался под руку кабель. А если я и убил ее, Ниньо, не тебе меня осуждать. Ты сам собирался ее убить. Да, но я ее не убил. Я раздумал.
Нет, ты ее убил. Ты ей лгал. Ты женился на ней, но женой не считал. Ты же знаешь, она солгала. Она сказала, что беременна. Поэтому я женился на ней. Это была ложь. Когда любишь Нинью, то пойдешь на все. На все. Посмотри на нее. Что с ней стало? Бедняжка. Она сражалась за свою любовь. И эту женщину можно понять. Иди, Нинью. Я обо всем позабочусь. И никому об этом не рассказывай. И помни, это произошло потому, что я защищался. Ты понял? Уходи. Уходи, я все сделаю. Рыжая. Дура. Зачем ты прикончила? Ты совсем спятила от своей любви. Только постарайся не захмелеть. Держи. Тогда вообще лучше не пить. Изабель, что у тебя с Амадором? Амадор — часть моего прошлого. И все. Ты хочешь, чтобы я помог тебе его забыть? Нет, я не хочу, чтобы ты помог забыть. Я уже забыла его. Но помню, что ты очень страдал из-за меня. Я хочу, чтобы ты остался со мной. Зачем мне здесь оставаться? Я хочу в Испанию. Ты хочешь в Испанию? Хулиан, посмотри. Прости меня, пожалуйста. Дай мне еще один шанс. Хулиан. Какой я дурак. Я хочу одного. Быть с тобой. Она поправится. Не сомневайся. Она знает, что нужна моей дочери. Я уже нашел человека, который ее вылечит. Я позвоню ему. Хватит, Амадор, хватит. Почему? Что такое? Ты ей не нужен. Почему? Отпусти ее, дорогой. Почему ты так говоришь? Она нужна моей дочери. Ты же знаешь, это так. И она это понимает. Это ее дитя, Ампаро. Милый мой, ты так устал. Я не устал. Иди домой. И молись. Я не хочу молиться, и ваших молитв достаточно. Не говори так. Я ее верну. Верну ради Хосеми. Она поправится. Посиди с ней, я скоро вернусь. Я буду скоро. Ты все понял, Санчо? Положи тела в машину. Здесь все должно быть чисто. Ты убил ее, как и другую невестку. Почему ты говоришь убил? Я не убивал, это вышло случайно. Нет. Мария запуталась в кабеле и случайно нажала на кнопку. Хватит об этом, Санчо, принимайся за дело. Мне увезти их на участок Лосара и закопать как луз? Или куда-то еще? Не шути со мной, Санчо, не провоцируй меня.
а то я тебя закопаю. Вези их на причал Гойо и сбрось в реку. Только чтобы никто не видел. Понятно? Понятно. Позвони мне, когда все сделаешь. До того не звони. Хорошо, хорошо, успокойся. Это полицейский участок? Я хочу заявить о тройном убийстве. Ниньо? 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 Despertate. Просыпайся. Я тут купила тебе черную рубашку. Твоя уже старая. И зашла в парикмахерскую. Тебе нравится прическа? Я старалась для тебя. Мария, ты же мертва. Да, Ниньо. Меня убила любовь к тебе. Я всегда буду с тобой. Всегда буду рядом. Вставай, Ниньо, еще не время спать. Что случилось? Как Мора? Так же. А что с машиной? Ничего. Она умерла. Тебе снилась Мора? Ладно, отдыхай. Я поеду в больницу. Нет, Анхель. Мария умерла. Она пришла в гараж Чино. Застрелила его, потом механика. А когда собиралась убить меня, появился папа и прикончил ее. Не может быть! Нет, нет, нет! Анхель, Анхель, Анхель! Успокойся! Он спятил! Успокойся, Анхель. На этот раз он это сделал, чтобы спасти меня. Это не оправдание, Ниньо. Не оправдание. Он продолжает убивать. Он любит кровь. Он не остановится. Он убил Луз. Теперь убил Рыжую. Мора тоже умрет. Понимаешь, остались лишь мы. Успокойся. Он нас с тобой тоже убьет. Успокойся. Я не могу. Успокойся. Если бы он ее не убил, я был бы мертв. Анхель, клянусь, он меня спас. Да? Клянусь. Послушай меня. Мы должны пойти в полицию и все рассказать. На этот раз мы не можем молчать. Идем в участок и заявим Нинью. Идем в участок. Нет, мы подождем возвращения папы, Анхель. Я тоже там был. Мы должны подождать. Послушай себя, послушай себя. Что ты несешь? Что? Ты рассуждаешь, как папа. Ты стал таким же Нинью! Бермудес, вызывай коронера. Рассказывай, что здесь случилось. Это убийство из мести? Вроде того. Она спятила. И Хану Амай ее убил. А ты был свидетелем? Нет, нет. Он послал меня спрятать трупы. Он был с пистолетом, и я не смог ему отказать. Потом вас вызвал. Понятно. Значит, ты утверждаешь, что Хану Амай убил всех троих? Нет, нет. Он убил женщину, а она убила мужчин. Сейчас поедем в комиссариат, и там дашь показания. Я здесь их дам? Нет, нет, дашь в комиссариате. Заодно кофе выпьем. Кто это? Я открою, иди к себе ложись. Ниньо, что тебе нужно? Прости, Лосаро. Я же просил не приходить, пока Мария на свободе. Милый. Иди в свою комнату. Перестань, Лосаро. Ты слов не понимаешь? Я на 5 минут, Лосаро. 5 минут. Что случилось? Майте. Мария? Она мертва.
Ты ее убил? Нет, нет, это не я. Что такое? Что случилось? Ты убил Марию? Нет. Я не убивал. Твой отец? Это вышло случайно, Ласаро. Не звони в полицию. У твоего отца вечно это выходит случайно. На этот раз вышло случайно. Он спасал меня, это была защита. Да кто в это поверит? Клянусь, это правда. Поверь ему, Ласаро. Хоть раз в жизни. Забудь о мести. При чем тут месть? Просто я не намерен укрывать убийцу. Уходи. Нет, Ласаро. Нет. Ты нас делаешь сообщниками. Нет, Ласаро. Мы здесь ни при чем, уходи. Пожалуйста. Я не стану звонить в полицию, я не скажу Ахана. Сделаем вид, что ты ничего мне не говорил. Уходи скорее. Пока. Пока. Иди спать. Ну что, Санчо, все сделал? Ты что, до утра собираешься возиться? Ты снова пьешь, Анхель? А ты снова убиваешь, папа? Опять убиваешь? Похоже, тебя ни одна из невесток не устраивает. Я скажу Ванине, чтобы держалась отсюда подальше. Прекрати молоть чушь. Если подумать, то и я могу случайно попасть в аварию и оказаться в перевернутом автобусе, как Мора. Что ты несешь? Мария случайно погибла, ясно? Да. Это вышло случайно. Да, конечно. А твоя дорогая Луз, которую ты защищаешь, никогда не любила тебя. Неправда. Ты лжешь. И тебе известно, отлично известно, что я не причастен к тому, что случилось с Морой. Я ее умолял не уезжать. Ты сам это слышал, Анхель. Где Ниньо? Кому еще он успел рассказать? Я иду к тебе, милый. Нет! Пусти меня. Нет, Мора, нет. Я обещал ему заботиться о тебе. Подскажи, что мне делать. Научи меня. Только ты можешь помочь. Отче наш, иже еси на небеси. Привет. Где ты был, Ниньо? Ходил в полицию? Нет. Я был у Майты. Ты ей сказал? Мне нужно было увидеть ее, папа, вот и все. Ласаро обо всем знает. Он обещал, что будет молчать. Он не пойдет в полицию. Какой ты еще наивный, Ниньо. Не беспокойся обо мне. Я пойду к Море. Сейчас меня волнует только она. И еще, Ниньо. Я не хочу, чтобы у тебя возникли проблемы. Не думай обо мне. Тебе пора думать о себе и своей жизни. Займись этим, Ниньо.
Теперь ты наконец-то свободен.